Вітаю вас це програма Модне здоров'я і я, Вероніка Ухалкова. Тут ми не розповідаємо про хвороби, а навчаємося найважливішому, як зберегти здоров'я. І ось про що ми будемо говорити вже цього разу. Сьогодні у програмі космоцевтика, засоби для шкіри нового покоління, а також яка косметика безпечна для здоров'я. Химия, она чем не чревата и опасна, то, что она может проходить через кожный барьер, накапливается в наших тканях, накапливается в печени. Здорове схуднення, що для себе обирають українські зірки, На що тобі це треба яке походіння? Ти ж і так прекрасно виглядаєш, Ми тебе таким любимо. Продовження проекту зміни себе за 90 днів від Корол Клаб про те, як обрати безпечну косметику і ще таке засоби нового покоління космоцевтика. Сьогодні ми будемо говорити із експертом у цій темі косметологом, а також представницею компанії Корол Клаб Наталією Голодновою. Наталя Голоднова підприємець із 30-річним стажем, Організатор і власник салону краси, центру біологічної медицини, естетист косметолог із дипломом міжнародної іспанської школи та 30-річним досвідом роботи з компанією Корел Клаб Наталя вже 14 років. Тут здобула другу професію нутриціолог. Нині її команда це 5 тисяч партнерів у 15 країнах світу. Є переможницею одного із конкурсів Зміни себе за 90 днів та власницею призу від компанії у 1500 євро. У своїй 54 года. Наталья, счастливая мама, бабуся, ты успешная женка и здійснила практично усимье своего жития. Будучи э, хозяйкой центра биологической медицины и хозяйкой салона красоты, мне интересны были все натуральные продукты, которые могут сохранять молодость и поддерживать здоровье. Естественно, я получила результат. Как мама и как бабушка, я, конечно, в Курал Клаб увидела большой ассортимент продуктов, которые позволят поддерживать здоровье своей семьи. Как любой человек, я, конечно же, хотела заниматься интересным, важным, социально значимым делом. Я хотела бы за это дело получать признание. Мне как женщине это приятно. Мне хотелось бы иметь достаточно свободного времени и увидеть весь мир своими глазами. Вот, все это сложилось в Coral Club, потому что благодаря системе обучения, которую компания дает для своих консультантов, для своих компаньонов, вот, мы становимся действительно профессионалами, нутрициологами, людьми, которые могут, хотят помогать другим людям. Доброго дня, я рада вітати вас сегодня в нашей студии. Добрий день, дуже приємно. А сьогодні ми будемо говорити про безпечну косметику і про красу нашої шкіри. Ну всі ми добре знаємо, що із кожним немцем більшої популярності користується так звана натуральна косметика. Тому у вас хочу запитати, невже ті засоби, які ми звикли купувати в магазинах? Там звичайні креми, шампуні? Невже вони є настільки небезпечними? Чи це все правда? Що говорять? Частично, звісно, правда, Тобто вони не настільки опасні, як е, нам кажеться, що купив, наніс і сразу. уже с тобой что-то случилось? Нет, но тем не менее. Если взять в руки любую баночку, которую мы покупаем в магазине и прочитать состав, то вы увидите, что в составе крема, сыворотки, шампуня вот есть такие названия, как сульфат натрия, да, минеральное масло, пропиленгликоль, там, парабены, уф -фильтры и так далее. Чем опасны все эти компоненты? Ну вот если взять, например, минеральное масло, звучит вроде красиво, вроде даже натурально, да? Но на самом деле практически все эти средства это производные нефтехимии. Что делает, например, минеральное масло. Вроде масло, вроде покрывает поверхность кожи. Кожа становится, ну, на ощупь становится немножко мягче. Но на самом деле кожа как бы задыхается в собственных отходах, потому что через пленку минерального масла кожа не дышит, она не получает кислород из дне, она не может выделять токсины. И мы утром просыпаемся после такого крема, и отражение в зеркале нас не радует. Лаурил сульфат натрия. Достаточно вредный компонент. Это пенообразующий ингредиент. Ну, соответственно, он есть в зубных пастах, он есть в шампунях. Чем он опасен? Вот когда мы чуть-чуть нанесли на кожу, мы вроде как, ну, ничего с нами не происходит. Но представьте себе, мы каждый день этим пользуемся. Химия, она чем не чревата и опасна? То, что она может проходить через кожный барьер, накапливается в наших тканях, накапливается в печени. Вот, давно уже ассоциации дерматологов доказано о том, что большое количество вот таких вот ингредиентов не покидают наше тело и могут вызывать даже очень тяжелые заболевания, такие как сахарный диабет и так далее. Про небеспечник. Компоненти в косметиці, це мені вже зрозуміло. Але якщо ми розглядаємо тему натуральної косметики з іншого боку, наприклад, я, як великий фанат різних косметичних засобів, ну не надто довіряю косметиці натуральній, яка створена за якимись, не знаю, стародавніми рецептами наших бабусь. Мені здається, що все-таки для сучасної шкіри потрібна якась сучасна косметика. Ну я з вами повністю согласна. 1050 років літні назад ситуація була совершенно інша. було інше качество води, друга екологія, другі продукти. питания. Наша кожа сейчас подвержена стрессу каждый день, ну, буквально ежеминутно. Если посмотреть, как устроена кожа, увидеть, что кожа состоит из нескольких слоев клеток. И то, что мы с вами видим в зеркале, вот наше отражение, это уже мертвые клетки. И лежат просто как чешуйки, защищая нашу кожу. А процесс рождения клетки происходит в нижнем слое. Так mm -hmm. вот в чем разница между натуральной косметикой, вот то, о чем бабушкины рецепты, да, и современными средствами. Когда мы наносим, например, там огурчик или клубничку на лицо, мы подпитываем только вот этот верхний слой, который уже мертвый. На самом деле процесс старения не приостанавливается. Есть такое понятие ⁇ молекулярная масса. То есть размер молекулы любого натурального компонента гораздо больше а, по размеру клетки, и он не может опуститься вот в тот нижний слой. Поэтому речь идет сегодня о наукоемких технологических процессах приготовления косметических средств. Кожа, кстати, это орган, с одной стороны, для нас, женщин, это орган важный, а для тела это совершенно неприоритетный орган, как это ни странно. То есть, если мы дадим сегодня какие-нибудь очень вкусные полезности своему телу, то он сначала их отдаст сердцу, мозгу, угу. а кожа по остаточному принципу получит. Поэтому чаще всего кожа и страдает, быстрее увядает и так далее. Поэтому э, процесс изготовления сегодня косметических средств это ну, целая наука. Если говорить о косметических средствах Coral Club, которые представлены вот компанией на рынке сегодня, то это технология пептидная. Пептиды такие умные молекулы, они знают, что им нужно делать. То есть они не заменяют наших Процессов. Они просто стимулируют наши собственные клетки к воспроизводству, к выработке тех или иных компонентов. Такая косметика, она имеет особое название. Называется она космоцевтика. Uh -huh. То есть, что это значит? Косметика на стыке с терапией, косметические средства, обладающие терапевтическим эффектом, то есть лечебным эффектом. Uh -huh. А вот они могут не а жирную кожу сделать суши Они нормализуют процессы в тканях таким образом, что жирная кожа становится нормальной, сухая кожа становится нормальной. То есть нет показаний для этой кожи, для сухой, для увядающей. Я со всей косметикой Coral Club работала много лет в своем собственном салоне косметическом. Mm -hmm. Сама я использую эти средства уже 16-й год. Здесь у меня представлены три самых любимых. Вот я сейчас о них вам скажу. Ну, Во-первых, mm -hmm. это очищающая пенка. Вот. Что важно для кожи а, правильное, грамотное, хорошее очищение, не агрессивное, то, которое не разрушает наши клетки, которое не убирает наш собственный кожный жир, при этом удаляет все, э, всю декоративную косметику до да, пыль, грязь, которая попала на нашу кожу в течение дня. Следующий мой любимый э, продукт, без которого я вообще жить не могу, это пилинг. Все mm -hmm. слышали такое слово как пилинг, да. От английского так. там пил очищать, срезать, но речь не идет о пилинге, которое имеет какой-либо абразив. Но наша задача в пилинге – это почистить клетки, очистить клетки кожи настолько, чтобы они были чистыми, здоровыми, получали кислород, и в то же время, чтобы они могли ускорить свой процесс регенерации, возобновления. Потому что чем лучше регенерирует кожа, тем мы моложе выглядим. И вот этот пилинг сделан на основе гиалуроновой кислоты mm -hmm. и на основе ферментов. Ферменты прекрасно борются с, с любым жиром, который есть на коже, прекрасно очищают кожу и э, запускают клетки к омоложению. Это сегодня уже доказанный факт, сегодня ферментативная косметология, это вообще отдельное направление, поэтому этот пилинг выравнивает кожу, делает ее такой вот ровненькой, красивенькой, одного цвета. Он прекрасно снимает следы усталости. Еще хочу поделиться одной хитростью, о которой не все э, женщины знают и, может быть, не, э, не используют по назначению. Тонизирующие средства, которые есть. Mm -hmm. да? а у нас тонизирующее средство называется лечебный аэрозоль. Само название уже говорит о том, что он очень хорошо восстанавливает PH-кожи, увлажняет ее, подготавливает к нанесению следующего этапа. А что, как, что является следующим этапом? Всегда после тоника следующий этап это крем. Есть у меня еще одна вот изюминка здесь на столе стоит. Это не совсем косметика, это натуральный жир страуса эму. Mm -hmm. Птица страус это эму экзотично. Её, да, звучит экзотично, на самом деле, Страусема обладает универсальным жиром. Он обладает выраженным противовоспалительным эффектом и увлажняющим. Здесь в этой баночке чистый жир. Здесь нет вообще ничего. Ни одного консерванта, что он сам по себе является хорошим. Вот как мед может храниться, угу. так и этот жир может в стекле храниться. Поэтому абсолютно гипоаллергенное средство, очень безопасное. Зимой может хорошо увлажнить любую кожу. На Курал Клаб есть абсолютно все, что необходимо мужчине, и женщине и ребенку для ухода за собой. То есть значит начиная от шампуней, ополаскивателей, крем для тела, гель для душа, даже такие специфические средства, как, например, гель на основе серебра, противовоспалительный бактериальный гель, да? uh -huh. или концентрированный гель алоэ вера, очень хорошее противовоспалительное ранозаживляющее средство. Даже вы найдете в ассортименте зубной порошок, который может быть прекрасной альтернативой зубной пасте. А вот зубной порошок не содержит ла лаурилсульфат натрия, прекрасно ухаживает за, зуб за зубками, отбеливает их. Компания держит руку на пульсе. И все, что сегодня в мире появляется нового, интересного, у нас, естественно, это появляется э, тоже следом, да, то есть наш ассортимент постоянно расширяется. И вот к Новому году мы ждем вообще уникальную VIP серию косметики. Мы продолжим нашу программу. Проект от международной компании Coral Club «Змени себя за 90 дней». Через місяць від початку проекту зміни себе за 90 днів відомий актор театру та кіно, народний артист України Назар Задніпровський знову завітав до центру здорового харчування. Сьогодні разом із експертом Coral Клаб фіксують перші зміни, яких вдалося досягнути зірковому учаснику, та визначають другий етап оздоровчої програми. Мы сейчас с вами измерим ваш вес, Давай, посмотрим, так. что у нас произошло за месяц. Врубайте. 106. Так. У нас с вами вес. Давайте да. еще мы вам сделаем да, талию, да. посмотрим, как она изменилась за месяц. Тильки в кращую сторону. 112. Ух ты! Итак, у нас вес изменился на 3 килограмма и объем талии на 7 сантиметров. Это уже прогресс. И сейчас мы будем подходить ко второму этапу. Что мы будем делать дальше? Идем и разбираемся. Идем. У нас следующий с вами этап – это антипаразитарная программа. Я понимаю, конечно, ваше состояние увидеть вот эту гору баночек. Новые вкусняшки. Да, да, да. Ведь не секрет то, что наличие вирусов, грибов, паразитов и простейшие приводит к многим проблемам у человека. Вы согласны со мной? Ну, еще я. Ни одна диагностика, ни одно исследование не покажет точное количество, сколько их, где они, в каком органе. И просто профилактически раз в полгода ее надо проходить. Это За как... двумя руками себе и детям я хочу заработать Это как капитальная mm. или генеральная уборка в доме. Первый продукт – это опистоп. А раньше было такое поверье, что в нечисть сбивают осиновый кол, выгоняя. Mm -hmm. Так вот, этот продукт содержит э, кору осины. Он очень хорошо работает на те паразиты, которые у нас находятся в печени. Дальше у нас есть кора муравьиного дерева, которая действует как противовирусные, противогрибковые. Вот продукты. Есть парафайт, это бой паразитам кишечным, те, которые угу. поедают все питательные вещества у человека. А это чеснок. Угу. Я думаю, вы уже знакомы с этим да, продуктом. Да, знаю. Мы слово для горлышка давали, перед выставкой голоса так Да, потому что он обладает антисептическим свойством. Его еще свойство очень интересное такое, что убирает процессы гниения, брожения в кишечнике. Ухты. Является еще мягким угу. желчегонным средством. Угу. Любимый продукт вообще всех и в детей в том числе. Если это папайя, концентрат папайя. Почему нужна в антипаразитарной программе папайя? Этот фермент, который позволяет расщеплять еду хорошо и до расщеплять остатки пищи, которые находятся в кишечнике. Ага. Вот. Следующий продукт это коллоидное серебро. Люблю очень этот продукт, потому что действует на все 650 различных микроорганизмов. Не дает возможности этим бактериям, вирусам развиваться, размножаться. И вот такой э, комплекс, он у нас будет проходить 21 день. Эти продукты направлены на то, чтобы не убить, а живое в живом убивать нельзя, а создать среду и вывести. Основная суть в чем? Э, убрать сладкое, Обираємо молочні продукти. Обираємо продукти, які саджать дрожжем, тому що це питання все-таки для бактерій. Друзі, колеги, хто на Фейсбуку побачив, хто в ефірі побачив, каже, нащо тобі це треба? Яке походіння? Ти ж і так прекрасно виглядаєш. Ми тебе таким любимо. Я кажу: Ребята, перший етап я прекрасно розумів, що ти п'єш для того, щоб очистити шлаки. Очищення. Особливо в перший в тиждень перце просто організм як е дурі і все кажуть, викидає. В плані похудання я не слідкував за цим. Я вів нормальний спосіб життя, як і е раніше. Зараз, от найосновніше, заради чого я сюди прийшов, це антипаразитарна програма. Це от заради чого я хочу. Я відчуваю, що в мені щось є. Я відчуваю, що я хочу це поганяти, я хочу на собі це випроводити. І потім обов'язково це е випроводити на своїх дітях. Я спокійно чекаю. Я кажу, слухняно виконую все, що мені розписали. Деколи інколи я кажу, у мене виходило все. Я кажу, ранок і вечір. Інколи з роботою пов'язано, В день там третій прийом. У мене я пропускав. Це каюсь. Ну це от е, е, зайнятість. Стоять препарати, є ця водичка, все зранку випив, на ніч випив. Тобто з е, двома прийомами на день це у мене проблем не було. Третій в обід інколи каюсь, пропускав.